Я хочу два рассказать случая. Первый за себя. Меня благодаря компании «Новая эра», благодаря продукту, меня зовут Галина, у меня кончился кашель, который меня преследовал 30 лет. А второй случай я особо уникальный. Если здесь есть настоящие медики, они сразу оценят секунды. Секунда просто понадобится. У меня есть одна знакомая девушка, которая очень пострадала в своей жизни, судьба у нее тяжелая. Ей 43 года. Ее поразил не больше и меньше рассеянный склероз. И она сейчас уже тоже начала потреблять продукцию. У нее два результата уже от пропития одной баночки. У нее была 7-летняя проблема с запорами. Она не знала, что делать с ними. И тогда я позвонила в ее деревню, она живет в Золаринском районе, ее зовут Наташа. Она мне сказала, через 5 дней, она сразу перешла на 3 таблетки 2 раза в день. И она сказала, я вообще не хочу есть. Но Зоя Ивановна сказала, что ни в коем случае голодать нельзя, все равно надо что-то кушать. Вот. Но дело в том, что у нее процесс замедлился, значительно замедлился. Но она очень нуждается в этой продукции, нуждается во всем многогранном, как говорится, поддержки компании «Новая эра». Я думаю, что благодаря компании «Новая эра» произойдет чудо. Спасибо. Я очень верю в это.